Ну, в отношении того, что в пятницу приедет комиссия, приедет комиссия с комитета, которая будет действительно разбираться с теми фактами, которые были до этого времени, в том числе и факты, по которым возбуждены уголовные дела, и мы будем настаивать на том, чтобы комитет принял решение о увольнении всех сотрудников, руководства Хессонского ну, рыбоохраны и наведении порядка. вот это в п'ятницю должно произойти. бо ми надіємося на це і будемо добиватися. І сьогодні на оперативному штабі також прозвучала така пропозиція від представника в сільську, сільську, від сільського одного голови односільських голів, е, щодо того, що необхідні зміни законодавства і е, які дозволили б самій громаді регулювати питання е, пов'язані зокрема з репилом ринку. Ну да, от е, Бул Херсонський Хільні е, е, сільський голова з. Зазбуревки, Старосбуревка, Он говорит о том, что у них 8 тысяч гектар земли, из них 5 тысяч это плавнее. Но громада не распоряжается практически, не выдает лицензии, не контролирует использование этих ресурсов. И от этого не, не, не имеет никаких ни налогов, не имеет никаких доходов, да, и, допустим, просто там какие-то отдельные одиозные личности, которые от имени рыбохраны руководят всем этим процессом, имеют с этого долю, не платит никто налогов, это бесконтрольно уничтожается Иисус, да, вылавливает рыбу, по-хамски, по, браконьерским образом просто грабят реку, а сельская громада остается без средств существования и практически без возможности контроля э, вот этих вот э, всех ресурсов, которые находятся на ее территории. Поэтому я говорю, что мы да, хотим обращаться в областную Раду, чтобы менять законодательство Украины, и это абсолютно правильно. Э, та территория, которая примыкает к территории этих рад, которые находится на реке, должна громада контролировать, должна громада давать право на отлов, контролировать э, сами ресурсы. Да, э, и управлять всем этим, как бы, ну, всем хозяйством, всем процессом. Спасибо. Вот точка зрения наша тоже абсолютно такая же. спасибо.